Продолжаем. На дворе март, 8 марта. У нас сегодня мега сбор и девушек, и ребят. Подарили девушкам всем цветы, поздравили с 8 марта. Вот, все рады, довольны. Наши труженицы, хоть и 8 марта, а трудятся, помогают нам. Ну, расскажу о ремонте. Сегодня я вот наклеил часть плитки. Плиткой будет все заклеено. Потолок мы уже покрасили, то есть вот он кристально белый. Тут осталось поклеить бамбуковые обои, что тоже не очень просто, потому что бамбуковые обои это, вот. Вот то, что мы поклеили, это пробный наш вариант, и мы ждем, когда они отвалятся. Вот. Но надеюсь, они не отвалятся, мы прилепили прям то, что нужно. Вот. Так что вот так. Сегодня Света, проходим вперед, показываем Свету. Света сегодня красит косяки. Она красила с Олегом, но у Олега и так много косяков, так что он решил ретироваться, поклевать. Это я к тому, что там был встроенный шкаф. Нет, там Мне кажется, они зря туда наклеили. Ничего не зря, нормально. Не зря? Не зря, нормально, клейте, конечно, а что? А что, много таких обоев? Вот я вот не уверена, не знаю. А у вас Вот, встроенный шкаф будет? Да, видео снимается. Вот, сегодня приехала Светлана, приехала София, они клеят. Пришла из магазина Юли. И пришла из магазина Юли. Оператор сегодня хотите. Служивая, ты уходишь или пришла? Вот так, Я пришла. проходим дальше. Вот коридор практически поклеен обоями. Вот. Осталось прям немножко. Где наши табуреты, кто знает? Вот, заходим сюда. Вот. Эту комнату мы тоже вот так подготовили. Вот, Макс с Александром клеит, не клеит, а шпаклюет стены. Вот. Короче, неплохо получается. О, спасибо. В общем, вот так вот. И Олег тоже старается не ошибиться. Вот. Но при этом ничего не гарантирует и не обещает. Да, и говорят все, ну как бы, ну с кем не бывает. Вот, прожектор у нас вот такой новый. А можно обратно повернуть? Да, вот так. Вот, вот так вот, да? Да, спасибо. Отлично. Так что вот так, мы продвигаемся. Отлично.